Привет подписчикам и всем, кто смотрит мой канал. Сегодня речь пойдет о проблеме, которая существует на большинстве Pajero 4. Это стук во время езды по неровностям в задней части автомобиля. Связано это может быть с тем, что изнашивается петля замка. На видео хорошо видно. Вот. Здесь уже подточено. И замок не фиксируется так, как ему необходимо. Также мы видим, что есть выработка на ограничителе задней двери. Это означает, что буфер, который прикручен к самой двери, трется об ограничитель. Его можно отрегулировать путем откручивания двух болтов. Также сама выработка еще и на замке двери. Тоже сейчас я ее закрою, и можно будет увидеть на самом крючке, что выработка уже присутствует. Сами петли данной двери у нас в отличном состоянии, не провисшие, сдвигов их не видать, все на своем месте стоит. Следующая причина, которая может послужить стуком в задней части, это глушитель. Если вы ездите по неровностям, возможно, где-то загнули крепеж глушителя, и он бьется об кузов автомобиля, издавая такие же звуки, похожие на дверь. У моего знакомого была такая проблема. Он загнул вот держатель, и он долго его беспокоил, пока не поменял все, что могло стучать. Только потом дошло до него, что у него загнутый ограничитель, который держит глушитель. Еще одна причина — это крышка, которая закрывается над третьим рядом сиденья. Она хлопает также на кочках. Возможно положить какой-нибудь кусок поролона и попробовать проехаться или нагрузить багажник, чтобы она не хлопала, или посадить кого-нибудь из знакомых друзей, проверить, не хлопает ли эта крышка, чтобы исключить ее без проблем. А так дверь закрывается хорошо, не провисшая дверь. То есть вот качаешь ее, она у нас крепко держится. Только звуки издаются при езде по кочкам. Как говорил, петли в отличном состоянии, вот дверь качаем, она даже нет. Кстати, такой вот небольшой момент. Петли, которые стоят у нас, где пассажирские сиденья, они покрыты резинкой. Размеры у них одинаковые с петлей, которая у нас находится в багажнике. Можно заказать такую петлю и установить заднюю часть. Я со временем просто переверну родную петлю, которая сейчас стоит, и буду ездить в дальнейшем, пока не получится такая же выработка, как сейчас. В принципе, все причины, которые могут быть